Як у Черкасах впроваджують програму скорочення чисельності безпритульних тварин гуманним способом? Про це запитаємо у керівника Черкаського обласного благодійного фонду Екоцентр Олени Литвинової. Вітаю вас, пані Олено, у нашій студії. І перше запитання: розкажіть, будь ласка, які акції зараз проводяться із скорочення кількості безпритульних тварин чи прилаштування їх у родини? день, дякую за вопрос, спасибо за приглашення. В першу чергу хотелось бы представити проект. проект, который только начинает свою реализацию в городе Черкассы, на самом деле такой интересный и отчасти, наверное, революционный, инновационный проект. Он реализован при поддержке Украинской биржи благотворительности, где наш фонд прошел аккредитацию еще осенью прошлого года. Билет, билет простите, проект называется очень показательно «Счастливый билет в будущее». То есть речь идет о том, что каждое животное, которое будет находить себе семью в рамках реализации этого проекта, будет получать сертификат на бесплатное ветеринарное обслуживание. Вот так вот он примерно будет выглядеть, наверное, не примерно, а точно так вот заверен печатью организации. В чем суть этого сертификата? В том, что по, когда подойдет время ревакцинации, то есть повторной вакцинации животного, это необходимо делать каждый год, комплексные вакцины от инфекционных заболеваний, владелец связывается с представителем фонда. И предъявляя вот этот вот сертификат, получает бесплатно ветеринарный общий осмотр, сделанный в клинике, произведенный специалистом ветеринарной медицины, и также прививку. То есть мы надеемся, что этот проект вот как-то, во-первых, подогреет интерес к черкасскому приюту со стороны потенциальных владельцев домашних будущих любимцев. Вот. Ну и плюс еще вот один позитивный момент этого проекта – это вот тот момент, что мы пытаемся людям привить ответственное отношение к своим питомцам, потому что вот у нас бытует такая расхожая фраза «заживет как на собаке», да, мы часто ее слышим, и вот, к сожалению, она как раз отражает вот тот уровень отношения, качество отношения к своим домашним, вот домашним уже животным. На самом деле заживает далеко не часто и далеко не каждый раз. Вот, животные, как и все остальные живые существа, требуют какого-то внимания, в том числе медицинского, ветеринарного в данном случае. И вот мы стараемся рассказать о том, что хозяевам что-то необходимо делать, это нормальная практика, смотреть, наблюдать за своим животным и сделать вот такие профилактические профилактические осмотры и вакцинацию. Дякую, зрозуміло. Что сейчас не найнеобхідніше у вашему притулку и сколько тварин сейчас перебуває на сегодняшний день? На самом деле хотелось бы начать с небольшой поправочки. Приют не наш, это приют коммунальной формы собственности, он находится на базе, на территории, на балансе коммунального предприятия Черкасская служба чистоты. Мы там просто волонтеры, как и общество друг, так и наша организация. Что сейчас, в чем сейчас больше всего нуждаются животные? Естественно, это ну, стандартный набор, наверное, любого приюта. Это продукты питания, это ветеринарные препараты, какие-то медицинские изделия, ну, в частности, шприцы, например, очень востребованы, потому что животных нужно прививать, нужно иногда делать какие-то инъекции для лечения и так далее. На сегодняшний день, поскольку вот уже началась жара, вот такое вот активное такое вот солнце, приют очень нуждается в непротекающей посуде для животных, с которой можно было бы пить, потом пить воду, потому что на самом деле вопрос жизни и смерти в такую жару. То есть любая, совершенно любая посуда, кастрюли, миски, ведра, все то, что вот вам уже не нужно, вы не пользуетесь. Вот я обращаюсь к нашим уважаемым зрителям. Это все очень даже пригодится в приюте. И еще очень актуальный момент – это всевозможные отрезы ткани, которые можно использовать для затенения вольеров с солнечной стороны. Животным очень тяжело переносить жару, они холод переносят намного легче. Но вот эти палящие лучи солнца, они просто ну просто вот действительно это, это страшно. Поэтому мы стараемся максимально это все затенять, чтобы животные жили комфортно и все-таки дожидались своих хозяев в приюте. Ну и самая большая потребность этих животных, это, конечно же, поиск им новых хозяев, новых семей. Вот поэтому мы, собственно говоря, уже такую вот серьезную деятельность нашего фонда начали именно с такого проекта, который позволит на, какому-то количеству животных как можно быстрее найти свой дом. Что потребно, чтобы взять тварину с притулку? Для этого нужно совсем немного. Нужно всего лишь навсего перезвонить на наш диспетчерский номер. Это городской черкасский телефон 500 159 пообщаться с представителем фонда, ну, в основном это буду я на этом телефоне, и мы договариваемся о встрече, приходим в приют, человек выбирает себе или семья, там то вот себе животное, мы заполняем сертификат, данные я вношу вот в эту вот тетрадь, человек получает на руки вот такие вот буклеты, которые, ну, с самой необходимой информацией по уходу за животными. И, в общем-то, мы расстаемся до того момента, пока нужно будет нам встретиться уже в клинике на момент следующей вакцинации животного. И остальные запитания, что делать, чтобы у Черкасах все-таки безпритульных тварин ставало меньше? Это очень серьезный такой глобальный вопрос, и на него однозначно нельзя ответить вот одним предложением. Делать нужно для этого очень, очень много, начиная с государственного уровня. Ну, поскольку у нас пока отсутствует законодательство какое-то на по вот нашей проблеме, что мы можем делать? В Черкасах работает служба отлова животных уже не убивают, уже давно их привозят в приют, где они находят потом хозяев с нашей помощью или как так или иначе. Вот. Хотелось бы просто ну, обратиться к владельцам животным, быть более ответственными, потому что бездомные животные не берутся из ниоткуда. Безусловно, часть какая-то появляется на улице, это уже потомки уже существующих бездомных животных, но, к сожалению, их армия пополняется из, еще и за счет а, невостребованных, ненужных, лишних, рожденных непонятно для чего и зачем, нерозданных а, потомков, домашних мурок. Шариков, барбосов и так далее. Люди, просто считая, что за ними выстроится очередь, очень легкомысленно относятся к этому вопросу зачастую. А когда оказывается, что в они не востребованы, ну, какой самый простой путь? Либо же подбросить под приют. А, а еще худший вариант оставить коробку со щенками или с котятами на мусорке, на рынке и так далее. И так далее. К сожалению, это очень распространенное явление. Мы вот стараемся, ну, как как по возможности с этим бороться. Убеждая, разъясняя людям о том, что все-таки стерилизация это самый гуманный, самый эффективный способ. Це дійсно ответственное отношение к животным вообще і к своему в частности. Дякую вам за відповіді, дякую за добру справу, яку ви робите. Бажаю вам успіхів. До побачення. Спасибо. Нагадаю, сьогодні гостем студії Віка Новин була Олена Литвинова, керівник Черкаського обласного благодійного фонду Екоцентр.